Занялся я тут стуком суппортов. Хотя, честно говоря, я не заметил, что суппорта стучат. Ну, бог с ним. Просто ради интереса решил выкинуть пару тысяч. Значит, купил вот такие направляющие. Вот он, направляющий. Один. Второй. Так, вот у нас родной направляющий. Давайте посмотрим. Ну, вроде есть какое-то отличие по толщине. Чуть-чуть. Но давайте попробуем. Так, и колодки, говорят. Так, смотрите, вот это у нас колодки 2500 пробега. Вот они. Так вот, да? Это вот колодки купил новые. Тоже, говорят, колодки говно. Ну, посмотрим, что, какие проблемы-то. Говно, не говно. Я вам в свое время с Тойоты снял. Рафа купил нового. Снял тут же колодки текстаровские. Поставил адрес. А текстар продал, блин. На Рафичек приехал. Раф максималки, блин, он с рук колодки покупает. Зоопарк. Ну вот. Вот такие вот. Человека видео посмотрел. Это то, что у нас стоят. Ну что, пошли ставить.